Так, здравствуйте, друзья! Я Арсений Пунгин, и это мое первое видео. Сегодня я покажу вам, как построить простой механизм в игре Майнкрафт. Камин. Вот смотрите, как он работает. Это я его украсил. Вначале он будет выглядеть не так, но вы можете украсить его как хотите у себя. Ну что ж, теперь я покажу, как его строить. Для начала делаем 3 ямы. Берем липкий поршень и ставим его здесь. Потом берем адский камень, ставим его на другом краю. Берем любой блок и делаем вот такую акулу. Это делаем дальше. Ставим кирпичи здесь, здесь и здесь. Теперь мы берем красную пыль, ставим ее здесь и здесь. Ставим здесь раздатчик. Так как красную пыль провести на датчик мы не можем, поэтому ставим кирпич здесь, берем красную пыль и жмем красной пылью на кирпич, и красная пыль появляется здесь. Так, теперь нам нужно взять огненные шары, как можно больше. Так, теперь мы делаем яму, берем красную пыль, ставим здесь, берем факел и жмем на красную пыль. Наш камин почти готов. Остался последний штрих. Мы поставим решетку для украшения. Так, теперь берем бычак и ставим его здесь. Камин готов. Теперь он работает. Все, до свидания. С вами был Йогурт. На этом все. Смотрите мои видео в будущем.